Всем привет, с вами я, Кикпой. Сегодня я вам покажу 3 лайфхака с пылесосом. Первый лайфхак. Если вам надо, чтобы пылесос воздух не засасывал, как он это все время делает, а высасывал, то знаете, что делать? Просто берете, отцепляете вот отсюда вот эту вилку. И отсюда тоже. Наверное, многие видели вот эту вот штучку. Сюда вы просто берете и вставляете вот эту вот вилку. Пылесос катится. Сейчас я поставлю пылесос. Надо. Вставляем. Как правило, теперь пылесос должен этот воздух, который он будет сюда всасывать, выводить вот сюда, а не вот по сюда по фильтру. Лайфхак второй. Если вам надо удлинить вот эту вот вилку, то просто берете вот так вот зажимаете ногами и просто и получается вот такая вот длинная вилка. Вот тут есть насечки. Короче, как это все сделать и убрать? Брать вот эту штуку, ее делаете вниз. И эту двигайте или вверх, или вниз. Вот так вот. И, наконец, третий лайфхак. Если у вас плохо работает пылесос, то есть он плохо втягивает воздух, и отсюда очень маленький идет напор, вы можете тогда в таком случае загляните вот сюда. Это делается так. Кстати, здесь есть щетка, которую можно взять тоже. Но это лайфхаком не является. Что же, собственно, делать в таком случае? Надо взять и проверить вот этот вот мешок. Если он заполнен, то его надо вытряхнуть. Идеально просто вытряхивать его всегда, чтобы пылесос не переполнялся. И еще из-за чего это бывает, вот из-за этого вот фильтра, когда он забивается всем, чем можно, и уже не может держать пыль. То есть пыль пропадает вот сюда, все забивает здесь, и воздух уже нормально выйти не может. Я надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а также активируйте колокольчик. С вами был я, Кикпой. Всем пока.